Всем привет, дорогие! Привет, дорогие друзья! Сегодня мы играем в метель. Второй раз. Это вторая часть уже. Погнали. Реклама. Вот. О! Какая халява. У меня 8, 4, 2. Я не первый раз играю в эту игру. Я уже получил маску рыбака. Стоп, я отключил свет. Угу. Я убил. Бать. Кто понял отсылку? Это вторая часть метели, так что передаю большое спасибо за поддержку человеку по прошлому видео. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Все! Вот, у меня мозг есть. Я экстрасенс. Ну, быстрее относи свой мешок. Хе-хе. Ключи, спецключ. Здесь ножницы. Где ведро? Вот оно. Я сюда пришел. Долбаный компрессор. Самая любимая фраза моя. Долбаный компрессор. Что, можем шуметь? Только нужно посмотреть, ничего ли я не оставил. Все, можем шуметь. Погоди. Свет выключен. Хорошо. Мать. Кто понял отсылку? Ключи. Предохранитель. Кто это там шумит?
Что-то здесь не так. Я успел. Так. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Да, я был. Вроде все на месте. Прикол. Тунти, тун, ту, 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 тунти. Он нашел? О, ушел. Код 8254, 8254, 8254, 8254, 85. Какой код? 8554, 8554, 85 54, 85 54. Какой код? 8254. Ладно, еще раз. Передаю огромное спасибо прошлому пользователю из прошлого видео. Кто не видел, можете посмотреть. Так, я решил сбежать через Алана. Ладно, вернусь, когда он уже пойдет выбивать ему дверь. Вот он идет. Так. Говорил, вернусь, когда ему дверь будут выламывать. Так, он приехал. Наверное. Где ты, черт возьми? Ах ты тварь, из-за тебя он сбежал. А-а-а!
Сейчас. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Давай быстрее. Погоди, сейчас открою. Давай, бегом. Быстрее бежим подальше на то место. Бежим. Пока никого нет. Ладно. Думаю, на этом можно закончить. Всем